Итак, всем привет! Мы сейчас будем снимать видео как выживание в Майнкрафте, первая серия. Так, как видите, у меня уже есть 4 дуба. Параметры третьего лица. Как видите, у меня 4 дуба, я уже говорил. Так, добываем. Сначала вот так. Так, сундук. Так. И меч. Чтоб выживать. А то мы проиграем в этой ночи. Или может нам пока из земли дом сделать. Или из чего-то другого. Итак, добываем дерево. Добываем дерево. Добываем дерево. Давайте хотя бы здесь чуть-чуть добудем дерево. Так, добудем. Также 5. Или у нас было 4, я уже не помню. Итак, сейчас мы лучше сделаем дом. Потом топор и всякие кирки. Что нам добывать? Нам выжить в этой ночи. Так, добываем 20. Так, для начала мы строим дом. Вот такой вот сейчас покажу. Так. Вот такой вот маленький. Да, чтобы нам выжить хотя бы в этой ночи. Так, так, так. Так, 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 так. Все, построили дом. Надеюсь, вы поставите лайк под этим видео. И будет дальше серия продолжаться. И мы будем путешествовать по всяким мирам. Так. Так. Пошлите еще добудем или нет? Или лучше посадим? Пока жрать надо. Так, добыли, давайте звук включим. Не слышно. Слышно. Так, о, яблоко. Так, еще. Так, давайте хотя бы до того дерева дойдем. Лава! Офигеть! Я ее не видел. Может, прыгнем туда? Давайте вот сюда, вот сюда. Давай, лава. Так, сюда. Ау, ай, помогите! Ай. Нам надо жрать. Я сейчас сдохну. О. Бьем лошадь, потому что у меня нету седла. Жалко, конечно, но ничего. Нам надо выжить в этой ночи. Пофигу на сырую баранину. Так, давайте пока сундук положим. Тут не открывается сундук. Так. Так, нам понадобится только жрачка. Так, пошли дальше путешествовать. Давайте я яблоко съем. О, наконец-то. Мы будем здесь выживать хорошо. Так что не переживайте. Под этим видео хотя бы наберется, не знаю, 10 лайков хотя бы. Тогда выйдет вторая серия. Вторая серия ровно выйдет. Подпишитесь обязательно на этот канал. Пожалуйста, я старался. У меня получалось всегда какие-то видео ужасные, а сейчас получше, мне кажется, сделал или нет. Ну, посмотрим, как вам понравится. Так,
достраиваем дом. Так. Так. Достраиваем. Ой, блин. Надо еще. Так. Так, нам надо хотя бы крышу построить. И мы ляжем спать. Дальше отправимся. Пошел. Эх. Так. Сейчас мне надо добыть дерево. Так. На. Так, это не для топоря. Так. Пошлите дюбом для Дема. Так. И еще. Так. Для дерева я буду рубить. Я кушать хочу. Жареную курятину покушу. Так, 3. Так, пошлите. Мне кажется, надо тропинку здесь сделать. Ну ладно, потом сделаю. Я здесь целый город построю. Так. Надеюсь, вам приятно будет видео это смотреть. Так. Пойдем торт покушаем. Чаем. Пойдем, ладно? Пока чай горячий. Пойдем хоть сколько ложек. Пойдем. Потом играть. Сейчас, хорошо, сейчас, подожди, дострою дом. Ну, возьми с собой это там. Я дострою просто дом. Хотя пока что. Дострою. Хорошо. Угу. Ладно, ребята. Простите за посторонние звуки. Так, ненавижу. Ну ладно, конечно, ненавижу. Потому что буду здесь тортики есть. Так, давайте сначала дуба сделаем. Добудем дуба. Хоть бы эту серию закончить уже. Сейчас. 2. Так. Все, дома готов. Так. Ва. Так, блин, мне надо сырую баранину поесть. Ладно, потом. Так, если что, мы сейчас еще делаем так. Где вход? А вот выход. Нет, вход. Так, сейчас мы достроим свой дом. И когда строю дом, мне кажется, это мы свой делаем. Так. Давайте-ка я так закрою. Так, пол давайте сделаем вот таким вот красивым. Так. Ладно, если хотя бы наберется 5 лайков, давайте меньше сделаем. 5 лайков, если наберется, тогда я выпущу 2 серию. Ладно, всем удачи и всем пока.